под наивысшей точкой фиолетового неба и с звезд, не уместившимся вверху, мне посчастливилось руками удержать одно, не затмевая внутреннего света. Рядом встать, не нарушая, сметая суету. Мне повезло остаться рядом, хоть и на миг, но мигом равным кораблю, пустившимся в межзвездное навеки. Пусть и без правил и границ, зато без нудных остановок, и громко крикнуть: «Я живу!»